Всем привет! И сегодня я вам покажу туториал на обработку глаз. Надеюсь, это видео вам будет полезно. Глаза я брала из интернета. Ну и всем приятного просмотра, не буду вас задерживать. В некоторых местах я буду ускорять. Мы начинаем. Итак, для начала, чтобы нам сделать обработку, надо добавить слой и на линейное затемнение. Итак, далее мы берем цвет с глаз и, собственно, делаем так, как на видео. Далее мы делаем его немного темнее. Но я сделала чуть-чуть посветлее, потому что тот цвет будет специально, чтобы затемнить еще. Смотрится не очень, но скоро вы поймете. Итак, чуть-чуть потемнее делаем. Еще проводим. И берем эту каплю и проводим по глазам. Собственно, можно по всем глазам, но ничего не изменится. Просто станет получше. Ну, я вам советую. Я сама только начала делать глаза, только делать обработку. Ну, и я думаю, что я делаю все правильно, но в видео я могу что-то пропустить. Добавляем слой и добавить. Да, вроде так. И теперь мы ищем аэрограф вроде. И вот тут вот снизу делаем блики. Ну, то есть осветление, или я не знаю, как это назвать, эту фигню. Итак, собственно, вот. Дальше блики. Добавляем слой. И опять добавить. Я озвучиваю после того, как взяла видео, поэтому я не очень помню. Так, добавить. И вот, как я вам показала. Так, собственно, у меня тут уже обвели, сделали блики, потому что эти глаза были из интернета, а я их обвела. Еще и по желанию, можно сделать вот такую штуку. Но я не знаю, как у вас она получится. Но у меня, собственно, не очень получилось, как на моей обработке. Так, а мы опять берем эту каплю. Я не знаю, как ее еще называть. И, короче, обводим блики. Я сначала ввела эту штуку. Обводим блики. Лучше по кругу, вот так вот обвести, а не всю блику. Для меня это так. Для меня это лучше. Вы как захотите, как вам захочется. Итак, добавляем слой, точнее слой выбора. Мы удаляем то, что было, собственно, я удаляю и закрашиваю. Сейчас я ускорю видео, потому что это был долгий процесс. Так, я его чуть-чуть приускорила. Чтобы было, чтобы вы не сдали, собственно. Можете и не делать волшебной палочкой ничего, не слоем выбора. Это я так, для удобства. Итак, когда мы все сделали, не обязательно, что обводить эту штуку. Я просто так подумала, а потом передумала. Итак, у нас тут все. Опять кнопкой добавить. И берем этот цвет с блик, который у нас внизу, не белых, если что, либо отсюда, и начинаем эту штуку делать. Не обязательно какой-то специальной кистью, хотя я ее поискала, но потом передумала, собственно. Так, а пока я ищу кисть, вы повторите за мной. Не ищите кисть. Короче, и ко второму глазу. Опять достаем эту каплю, которая нам все время понадобится. Она нам все время нужна. И, короче, вводим. Не боимся, если у вас, конечно же,
Если, конечно же, вы сделали волшебную палочку или слой выбора, мы не боимся. И, короче, нарисуем вот такую штуку. Вот на минимум ставим. Тут слишком толсто у меня получилось. Это не очень выглядит, поэтому лучше ставить на минимум. Вот, собственно, на минимум я это закрашиваю. И у нас получается нормальная штуковина. Я не помню. Все. Ок. Ее не надо каплей делать. Ой, это у меня выпало. У меня память заканчивалась. Так. И вот мы... На этом все. Как я и сказала, на этом все. Всем пока. Если это было видео вам хоть чуть-чуть полезно, поставьте лайк, ну и подпишитесь, потому что... И подпишитесь на мой лайк. Он будет в описании.